Приветствую вас, друзья! У нас прогноз на любовь и отношения на осень для знака зодиака Стрелец. У нас расклад будет из трех вариантов. Первый для тех, кто уже состоит в отношениях, в браке. Давайте посмотрим, что ждет вашу любовь, отношения. Может быть, у вас какие-то планы, реализации задуманного. Вторая цифра у нас для тех, кто в поиске любви, что вас ожидает. И третий у нас расклад будет для тех, кто поругался или расстался. Какие у вас перспективы? Помириться, вернется ли человек. И совет, нужен ли он вам или она. Может быть, вас ждет другая любовь. Хорошо, мы начинаем с первого варианта. Для тех, кто состоит в отношениях или в браке. Что ждет вас в любви, в отношениях осенью. Если у вас есть какие-то планы или, может быть, есть проблемы, нерешенные вопросы, озвучьте их сейчас во Вселенную. Я настроюсь на вас, мы посмотрим, решатся у вас ли эти дела. Стрельцы, любовь, отношения, осень для тех, кто уже состоит в паре. Что у вас сейчас происходит или вот прям будет происходить? Здесь у кого-то зачатие, беременность. Так, что ждет вашу любовь, ваши отношения осенью? Или у кого-то новая тайная связь, влюбленность на стороне. Если у вас отношения с несвободным человеком, здесь вас ждет кризис и может быть какой-то период одиночества. Еще здесь может быть желание зачать, но есть проблемы со здоровьем. Вам нужно искать специалиста. Так, а что нам скажет Ленорман? У кого-то может решиться вопрос с недвижимостью, с одобрением ипотеки, но так как вот здесь пятерка ложится, может быть, вам не хватает финансов, здесь будет помощь. Верховный жрец — это или ожидание решения вопросов, например, с одобрением, или это ожидание, может быть, помощи. Помощи, поддержки, может быть, от чьей-то мамы. Или, знаете, здесь может быть, да, человек не свободен, может быть, какую-то квартиру снимет, где вы будете встречаться. Но вот пятерка говорит, что, может быть, вас такое положение дел не устраивает. Тут вот крутится у меня, я так понимаю, что смотрят люди разные. Тут у меня или крутится что-то, вопрос с беременностью, или здесь что-то с тайными отношениями. Так, сейчас. Хочу посмотреть еще совет. Опять какие-то сомнения. Вот двойка мечей и двойка жезлов. Тут вам нужно будет принимать какое-то решение или выбор между двумя людьми. Если у вас на стороне кто-то появился, это вносит в вашу семью или в те отношения, которые у вас есть, кризис. И еще вот эти ваши метания, и мысленные, и действиями, и как бы оставаться в этих отношениях или начинать окунаться в новые. Тут еще, может быть, знаете, по отшельнику вам нужно взять какой-то период и продумать, не то что продумать, а пропустить вот этот вопрос через себя или с кем-то посоветоваться. Конечно, слушайте свою интуицию. Что у нас на дне-то? Восьмерка, какие-то ограничения, борьба. И ваша карта, да? Ну, если будет какая-то борьба и ограничения, то по королю жезлов вы вырветесь из этих оков. Также, если это касается, например, недвижимости,
То есть вот вы ждали, например, одобрения там ипотеки, да, новости вы получаете, ипотеку вам одобрили. Но вот карта может говорить, что то ли, вот, не знаю, берете квартиру, а она без отделки, а денег на отделку нет. И что делать? Где брать деньги? Отшельник может говорить, да, помощь, например, от родителей, от старшего поколения. Или вы здесь будете выбирать, может быть, между недвижимостями. На какие-то у вас не хватает, например, там ну, тут вот какой-то кризис тут. Тут или кризис в отношениях, или кризис финансовый. Если у вас тут реально выбор между двумя, вот по отшельнику карта говорит, да, может быть, вы с кем-то посоветуетесь, но все равно решение принимать вы должны сами. Здесь или мужчина решит этот вопрос, если тут реально что-то у вас с финансами, или здесь какой-то родственник поможет. Может быть, вот, отец, дедушка, может быть, какой-то мужчина. Так, дайте я вам, что ли, еще одну карту. Вам нужно какую-то ситуацию обдумать. Тут самое главное, не действуйте сгоряча. Вот опять, это изоляция, да, это невозможность действовать. А может быть, здесь у кого-то приглашение какое-то, куда-то уехать, может быть, по работе. Но, очевидно, то ли вот эта изоляция будет мешать, то ли вам финансов не хватает, чтобы реализовать это. Вот опять карта говорит, помощь от какого-то мужчины может поступить. Или если вы тут уходите из одних отношений и хотите начать новые, тут вот эти две карты все равно говорят, возьмите какую-то паузу, подумайте, что вы вообще хотите от отношений, тем более, если вам так сложно выбрать. Да, вот как-то так у нас получилось, стрельцы. Я жду ваших комментариев, что у вас здесь происходит. Всего вам хорошего, до свидания. Хорошо, у нас расклад для тех стрельцов, кто в поиске любви. Давайте посмотрим, какие у вас перспективы. Осенью влюбиться, познакомиться. Что это будет за человек? Оп. Ага, но перемены идут у вас. Или вы сейчас находитесь в процессе трансформации. Может быть, у вас закончились одни отношения, и сейчас вы восстанавливаетесь после разрыва. Это может быть и разрыв, может быть и развод, или просто окончание, да, любви. Так, ну ладно. Хорошо, ну давайте посмотрим, какие у вас перспективы, что вас ждет, стрельцы, осень, что вас ждет в любви и в отношениях. Что у вас сейчас происходит или вот прям будет происходить на момент просмотра. Ой, ну что, у вас тут влюбленность. Здесь у вас начало отношений. Ну, вот эти вот две карты могут говорить, что человек будет не свободен. Так, хорошо, давайте посмотрим, что ждет эти новые отношения. Нет, скорее всего, тут все прекрасно. Ну что у вас здесь? Приглашение на свидание, знаки внимания, влюбленность. Может быть, там, где вы работаете или учитесь, или карта показывает, что вас кто-то познакомит. Но еще тройка может говорить, что знакомство произойдет. И по тройке это начало перспективных отношений. Это не какие-то провести время, это более серьезное что-то. Ну, колесница — это тоже ворваться в вашу жизнь, новая любовь. Может быть, знакомство где-то в дороге. Или, может быть, человек вас будет подвозить. Или вы куда-то поедете в командировку, например. Ну что здесь? Зарождение чувства, партнерства. Ну вот только-только, да? Сила показывает. Страсть, притяжение, желание обладать, покорить. Десятка пентаклей говорит о смене статуса. То есть осенью вы познакомитесь,
И уже, может быть, будете жить одним домом. То есть примите решение, да, проживать вместе. Но еще просто десятка может показывать смену одного этапа вашей жизни и начало следующего. То есть в вашу жизнь придут очень стабильные, богатые, перспективные отношения. Единственное, что вот здесь предупреждение, ничего не скрывайте от человека. Так, ну-ка совет, давайте посмотрим совет для вас. Королева мечей. Так, сейчас. Так, стрельцы в поиске любви, осень. Давайте посмотрим, что нам Ленорман скажет еще. Да, скорее всего, тут человек или в процессе развода, или после знакомства с вами человек задумает о том, чтобы подать на развод. Потому что все-таки семерка говорит, сначала, может быть, он будет скрывать, он или она. Но это ваша вторая половинка. Башня и кольцо, да, это может быть заключение брака, это может быть предложение жить вместе. Так, и окончание брака, да. Почему не карты все перевернутые? Гроб, то есть для того, чтобы вы вместе были, человеку нужно будет что-то завершить. Королева мечей может показывать судью, адвоката, может быть, здесь будет раздел имущества. Да, это потратит какие-то силы, средства для того, чтобы... Почему я говорила, здесь может быть реально втянуться в любовный треугольник, но может быть реально уже у человека стоял вопрос о разводе, может быть, уже оформление идет, или пока какое-то время вы будете скрывать. То есть для того, чтобы начать одни отношения, нужно будет закончить другие. Вот еще совет, карта говорит, будьте честны с тем человеком, который у вас появится. Вот как первая шла мысль. То есть ничего не скрывайте. Например, у вас есть ребенок, может быть, вы будете это скрывать. Но карта говорит, нет, сразу говорите все, потому что потом могут быть какие-то неприятности. Но также еще будьте не только честны, но и справедливы. Да, вот такой у меня получился для вас прогноз. У нас там еще смерть выпала, когда я делала ваш расклад. Может быть, смерть и говорит, что кто-то сейчас находится в процессе трансформации, у вас заканчивается старый брак, там, может быть, вы еще в процессе судебные дела какие-то по поводу, может быть, собственности, или развод тянется долго, или человек. Но вот здесь именно разрушение брака. Ну, не разрушение, а окончание, да. И только потом вы сможете обрести счастье. То есть вам придется пройти через какие-то судебные разбирательства. У меня для вас все. Я благодарю вас за просмотр. Всего хорошего. Хорошо, у нас просмотр для тех, кто расстался или поссорились. Какие у вас шансы помириться, восстановить эти отношения? На что вам нужно обратить внимание? Ну, совет, может быть, это и не нужно восстанавливать, смотря что нам скажут карты. Стрельцы, любовь, отношения, осень для тех, кто расстался или кто поссорился. Что вас ждет в этих отношениях? Здесь, скорее всего, была борьба за то, что человек, может быть, был не свободен. Или здесь вы друг с другом воевали. Здесь, может быть, женщина вела себя как королева мечей. Или, может быть, здесь чья-то мама кого-то не приняла. Так, сейчас.
Что вас ждет в этих отношениях? Тут или сильно влияние чьей-то мамы, или отношения были тайные. Ну, скорее всего, король Пентаклей, это мужчина был не свободен. Отшельник показывает одиночество. Шестерка Пентаклей. Может быть, человек вам финансово помогал? Так, давайте я посмотрю, что он мне скажет. Здесь по пятерке очень много претензий друг к другу. Я не думаю, что вы помиритесь. Так, сейчас. Нет. Может быть, это был служебный роман, или вот в какой-то группе вы состояли, в каком-то обществе. Ну, крест лег. Нет. Здесь вы на этих отношениях все уже крест поставите. Так, какой совет-то вам? Совет вам говорит, что да, в принципе, помириться вы можете. И в то же время она может говорить, что вас ждет новое чувство, новая любовь. Может быть, крест говорит о завершении трудностей. Так, стоп. Нет. Нет. Здесь все. Эта история закончилась в вашей жизни. И крест, и гроб, ну, тут уже точно не вернешься. Нет, здесь карты говорят, что вас ждет новая любовь. Будет какой-то период одиночества по отшельнику. Здесь, может быть, еще, знаете, может быть, сейчас вас отвлечет вот от этого расставания, может быть, забота о каком-то пожилом человеке. Вам нужно будет кому-то помочь. Может быть, это мама чья-то или бабушка. А в совет вам ложится, что вы на пороге нового чувства. Здесь нет, все. Здесь закончилось. То ли карта говорит, что вы очень разные, то ли вас тут кто-то не принял, может быть, чья-то мама. Как правило, королева мечей или теща, или свекровь, какая-то, может быть, разведенная властная женщина. И вы тут с ней боролись. А, как правило, король Пентаклей — это или женатый мужчина, или это очень такой добродушный, мягкий. Вот он зациклен на работе, на бизнесе. А вот в эти дрязги, может быть, он и не встревал. Просто устали от этой борьбы. Да, поэтому вы на пороге нового чувства. Вот такой у меня получился прогноз. Я благодарю вас за внимание. Жду ваших комментариев, лайков, подписок. Всего вам хорошего.